Лада Веста. Вот такой вот стук. Как думаете, что такое это? Движок, коробка, может что-то другое? А нет, все просто. Это сцепление. Все, тишина. Теперь мы его плавно отпускаем. Все, ничего не шумит. Так что у кого будет подобные, знаете, это сцепление. И оно всегда проявляется по-разному. То слабее, то сильнее.